Сьогодні в програмі вони живуть у стінах старих будинків, товаришують з дітьми та можуть здолати привид з дичавілого сантехніка. Вони це нямлики. Герої Миласі ну, Ворониної «Нямлик і балакуча квіточка». Рубрика Читай. Діти мало читають, тому що вони більше хочуть гуляти. Це був період в житті, де читати було так, скажем, стидно. Читають ну, може, около 60-70% процентів подростків. Іресно, у нас що думають другі люди. Діти і книга Бліц опитування. Саме продаваєма книга во всіх рінних народах. Як будували Хогвартс? Скільки птахів працювало акторами? Та діти. Кінозірки, екранізація Гаррі Потера, рубрика Дивіться, а також поезія Юрія Бедрика для дітей про ворожіння. Премія книга року BBC» – нагорода україномовним літературним твором, що присуджується британською телерадіомовною корпорацією BBC. Від одного видавництва у кожній категорії організатори приймають до трьох повноформатних книжок нової української прози, виданих в період міщорічними львівськими форумами видавців. Переможця визначає журі, до складу якого входять відомі журналісти, літератори, науковці, музиканти. Поданих книжок журі визначає короткий список з п'яти фіналістів. Премія у еквіваленті 1000 британських фунтів у гривнях надходить авторам. А з 2012 року премія оголошується у двох категоріях: премія книга року bbc та Дитяча книга року bbc Цю нову категорію було оголошено у співпраці з культурною програмою Європейського банку реконструкції та розвитку. Першим переможцем саме дитячої категорії книги року BBC стала книга чудової української письменниці Лесі Ворониної, таємне товариство Боягузів і брехунів. До речі, ще до запровадження окремої категорії для дитячої прози, Леся Воронена входила у короткий список у 2008 році з книгою «Нямлик і Балакуча квіточка». Про неї розповімо детальніше. Вони живуть у стінах старих будинків і майже не товаришують з людьми, хіба що з дітьми. Вони здатні перемогти підступних стіногризів і діркокрутів, а також здолати привід з дичавілого сантехніка. А для цього їм потрібно всього лиш небагато: попоїсти чарівної страви, яка у нас у звичайних людей називається манною хашою. Вони це «Нямблики», герої книги Лесі Ворониної, Нямблик і Балакуча квітка. Ця книга якнайкраще відповідає серії Сучасна дитяча проза в якій вона побачила світ, тому що ця книга справді дитяча. Бо хіба дорослі здатні уявити, що допомогу чарівного заклинання і полуничного мила можна вичікувати собі дівчинку двійника? А самій відправитися в цей час у фантастичну і дивовижну подорож, і тільки діти знають, що якщо в трубах щось жахливо дерчить і гарчить, то це не що інше як привид здичавілого сантехніка. І до того ж, неймовірні пригоди, описані Лесією Вороніною, доповнюють не менш чарівні ілюстрації Катерини Білетіної, завдяки яким можна опинитися дуже легко в чарівному світі нямликів і можливо, ви тоді не будете ганити себе за безгосподарність і приклеювати шматок шпалер, що відстав від стіни. Можливо, це прохід для нямликів, які оберігають спокій вашої оселі. І що тут, смотри по моєму класу, то тобто, есть, ну, як одну із общностей, которую я могу оценить. Так, де ну, процентов 40, наверное, читают лично для себя. А остальные как-то ну, недолюбливают читать. Читают там, может, если заставляют, может, если там что-то по программе. Навязанную литературу. Школьную. Школьную, ну, по-разному бывает. Но это все связано больше со школой, нежели с личными желаниями. Сейчас дети мало читают, потому что они больше хотят гулять, кататься, играться. Я бы не читала, если бы меня не заставляли. Период в жизни в моей жизни, когда читать было, ну, так скажем, стыдно. На самом деле в этом нет ничего такого. И вот сейчас мне 16 лет, и я понимаю, что чем больше я читаю, тем более образованно я становлюсь. В процентном соотношении читают, ну, может около 60-70 процентов подростков. Но это не значит, что они читают классику. Они могут читать просто то, что им нравится. В принципе, это не так плохо. Тематика специфична. Эти заразы зорин в них я ты парень, игры и так далее. Нема такой литературы душевно, чтобы дети наши выходили на этих традициях, как мы. То, что мне нравится, в основном, это научная фантастика, потому что, не знаю, люблю технику само по себе, и все это фантастика и будущее. Интересно узнать, что думают об этом другие люди. Гарри Гаррисон, Пол Стюарт и Крис Риддл. И еще из отечественных можно назвать таких двух авторов, как Кир Булычев и Сергей Лукьянин. Это довольно-таки... Лично мне понравилось. Я люблю читать книжки про фантастику. Фантастичные книжки. Ставню книжка я прочитала. Э, Хочется все знать. Я безумно люблю Рэя Брэдбери Это мой любимый автор. Его книги такие как 451 градус по Фаренгейту. Очень часто мне советует мама. Она любит сама детективы и меня приучила к любви к ним. Э, мой любимый автор Чейз. Самое интересное произведение, которое я прочитала из его, это был Весь мир в кармане. Старший мой читает Гарри Поттер то есть читал Гарри Поттера, читал детективы Чейза, сейчас читает современную литературу, читает много, младшие не читает, не, к сожалению. Многие в моем классе начали читать Гарри Поттера. Дары смерти я читала дома под одеялом с фонариком. Тоже такие интересные изложения, если можно так сказать, у а да, я эту книгу не читала, но мне очень понравился фильм. Крайнацию я, честно говоря, не смотрел. То, что лучше всего сначала прочитать и потом просто сравнить то, как видят это другие люди. Я с огромным удовольствием расскажу об этой книге, потому что я считаю, что это Новая литература для детей, без которой современный мир не был бы современным миром. Это самая продаваемая книга во всех временах и народах. Я хочу рассказать о Гарри Поттере. Эта книга заняла место тех сказок, которые, которые дети слушали с удовольствием уже в постели, которые мамы рассказывали на ночь. Сейчас мамы сказки не рассказывают, дети не читают, вернее, многие дети не читали до появления Гарри Поттера, потому что эта книга вновь заставила детей читать. Более того, многие взрослые, оборачивая вот такую книжку, с в какую-то нейтральную обложку читали в электричках, потому что им стыдно было признать, что они читают детскую книжку. Но На самом деле я взрослый человек читала с большим удовольствием от нее оторваться невозможно. Первая книга была написана Джоан Роулинг в 1997 году, а последняя в 2007, то есть у нее на создание этой саги ушло 10 лет. Источником ее вдохновения были а, английские народные сказки, кельтские сказания. Вот, так что там, в общем-то, достаточно богатый фольклорный подтекст у этой книги. Итак, о самом содержании. А, книга начинается, когда мальчику Гарри Поттеру 10 лет. Он живет обычной жизнью в семье, как приемный ребенок своих родственников. Он угнетенный и несчастный, скромный и хороший. А я тоже буду такое носить? Что? Ты? Учиться в Униксе? А! Не будь дураком. Ты пойдешь в обычную школу, где тебе и место. И вот он выясняет вдруг, внезапно, что мир не такой, как он думал. Рядом с привычным миром есть параллельный мир, в котором люди занимаются магией, есть параллельные государственные структуры, параллельные школы в мире. И он может жить в этом мире, потому что он потопственный волшебник. Он поступает в школу Хогвартс, у него появляются скажи, я и начинается приключение. Что касается экранизации, экранизации сняты достаточно близко к тексту. Нужно отдать должное такой фантазии Джоан Роулинг. Она каждый раз, я думаю, каждый раз, что еще можно выдумать. И она каждый раз выдумывала что-то новое. Это было так непредсказуемо, так волшебно, так интересно. Все старались сохранять верность этой книги. Джо Роллинг был бесценно, пока я работал на сценарии. Я смотрю на книгу, как на дерево. И мы видим дерево, но она знает корни. У нее есть бесконечный запас блокнотов с идеями и мыслями, с записями о Хогвартсе, его мире и персонажах. Первые два фильма снял режиссер Крис Коламбус, и, на мой взгляд, они самые удачные, самые волшебные, самые детские. Художник-постановщик Стюарт Крейг построил школу Хогвартс из гипса. Делались литейные формы настоящих вещей, дубовые балки, скульптуры, кирпичные кладки. У вас нет ощущения, что нам сюда нельзя? Самое приятное в том, что мы делали и продолжаем делать, это то, что многие, особенно дети, говорят, ой, я именно так себе все и представлял шахматная доска. Шахматная доска была построена полностью, и я был ошеломлен, когда впервые по ней прошелся. Я этого никогда не забуду. Меня очень волновала эта сцена, и я заглядывал к строителям, чтобы посмотреть, как у них дела. Когда были привезены все детали, и площадка начала оформляться, я был просто потрясен ее масштабом. Я подумал, когда мы все осветим и снимем камерой с особыми линзами и пригласим детей в этот мир, все получится просто волшебно. Ты угадала, это будет точно как в волшебных шахматах. В фильме множество спецэффектов, привидения, живые картины, чего только стоит ожившая игра Квидич. А вот совы в фильме настоящие. Гарри Джеро, наш дрессировщик, был в Англии. Его распоряжение было столько сов, сколько не сыщешь во всей Америке. Мы, мы дрессировали всяких разных сов. Совы красивейшие создания, но их трудно дрессировать. Актеров утвердили не сразу. Решающим стал момент, когда на пробах появилась вся троица. Мы пробовали много ребят, но когда увидели этих троих вместе, мы поняли, что произошла химическая реакция. И мы подумали, вот эти дети. Они подходят. А вдруг я попаду в дурацкое положение? Тебе нечего бояться этого. У тебя это в крови. Дети скорее резвились на площадке, но результат получился фантастический. Отличная работа, ребята. Но придется все повторить. Идеально, но нужно еще раз. Внимание. Мотор. Это исходило от Криса Коламбуса, отца четверых детей. Создавало чудесную атмосферу на съемочной площадке. Я люблю детей, потому что они полны энтузиазма. Эти трое были в таком восторге от присутствия на площадке, от своего участия в картине, что они выкладывались на 150%. И весь фильм получился светлым, радостным, сказочным, хорошим. У ворожки. Входить киця до ворожки, засоромилася трошки. Що за лихо мовить киця? Третю нічку миша сниться. Яка ж вона товста, а на зріст, мов кота. вуха в неї невеликі, хвіст грубезний, очі дикі, пазурі такі страшні. Плячною заздрісно мені. Їй ворожка. Незвичайно, ліву лапу мені дайно. Я з подушечок її прочитаю сни твої. Щось при лапці прошептала, щось у книжці погортала. Кажеш, вуха невеликі, саме так, а очі дикі, та отож. і що товста, слово честі, півкота, а говорить не говорить, творить капості, не творить. Ну, такого китю сну я ні в року не збагну. Та прийшла ти до ворожки не даремно ані трошки. Видам я тобі секрет, пригодиться наперед, як тварина ця товста, а на зріст мов пів кота І як вуха невеликі, хвіст грубезний, очі дикі, і як пазурі страшні, то повір старій мені. Згідно знань моїх величних, ста наук енергетичних, Потойбічних, спіритичних, помилятися незвичних Ще й супутніх ста наук то не миша, то пацюк. Цей виршик написал украинский письменник Юрий Бедрик.